Че, скажи. Погодка огонь сегодня, да, у меня навздевался даже не застегиваться жилет. Придется вот так вот. Да. Все по-серьезному. Все не то чтобы по-серьезному. Не сидится дома людям. Ну чё, погнали? Погнали. Короче, погода сегодня вообще. Даже не знаю, как мы ловить будем. Просто представляю, что в море творится. Как я теперь спускаться буду? Да, местечко тут неплохое. Классно. Интересно, там кто-нибудь катается или он пустой ходит туда-сюда. Я думаю, сегодня желающих немного. Она сзади площадочку сделает. Ход поменьше. И троллит. И кролик. Да? Правильно? По свалу. По свалу. Видимо, все-таки какой-то пролив, может что-то еще дополнительно идет. Мы же стоим здесь, нас не надувает. Это, в принципе, супер баллон выгорает. Голос, например. Сейчас заклею. Зато вон какая красота. О, отрадно посмотреть. Что сказать? Да. Сказать, что я очень доволен. Наконец-то разловил блэкхол. О, красопетовка. Ой, красавица.
Надо исправляться. Да, красота. Сейчас мы поправим ситуацию быстро. Листики не шевелятся, да? Там Да. ветрище какой, с другой стороны острова. А здесь полный штиль. Даже слышно, как там шумит. Угу. Ну слушай, рыбы не поймаем, можно здесь прошвырнуться, может тут грибов насобираем. Погода супер, да? Вообще вещь. Только можно сказать, ловить начали. Да. Да это вообще непонятно, чем заниматься. Вот смотри, какие-то карасины дружат. Да, вон. Вообще. Жор. И там. Жор сейчас было, жор. Караси. Равнина. Почти. Ну, стоят по чуть-чуть. Да. Много, правда. Ну что, выключил я сегодня? Выклинчил на суп себе. На суп. Да. На котлеты, конечно, маловато, но на суп или так, А? с картошечкой Хорошенькая. можно. Сейчас она тебя приласкает. Садили все аккумуляторы. Больших щук сегодня не поймали. Поймали. Сегодня вообще не клевало ничего. Да. То, что было поймано трудом и потом. Да. Но было поймано. Понятно. Поскакали.
давление виновато, да? Ну, рост. Запредельный рост давления сегодня. Рост давления. Мы Вот мы и не надрали сегодня десяток щук. Поймали, десяток не надрали, да. поймали каких-то самых. Слушай, обычно мы с тобой десятку вытаскиваем. Пару-тройку отпускаем, остальных в садок. Обычно, да, килограмм 12 на двоих. Бывало. Стабильно. Сегодня что-то давление. Да, 4. Твердая четверка. Хорошистка. Что, пойдем? Давай, наверное, садись. Он просто спустил, да?